Вот вышли мы покопать на господский дом, там где был этот кошелек серебряный. Этот возле захотел походить. Ну и вот первая монетоса. Вот такая. Сейчас. О. Это трешка 30-го года. Вот так. Будем ходить дальше. Что ли? А везде пошло? О, идет. Давай, смотри. Нет, давай ты смотри. А, я буду проверять? Давай. Ты проверяй, мне неудобно. Давай. Свет захарашиваешь. Не, дальше нет. Вова взял. Пока покоцал, не? Что это? Да я откуда? Звезда. Звезда? Что за звезда? Это серп и молот, что ли? Или, может быть, На-ка, орден? на-ка, не видай. Вот орден какой. Да, это орден, скорее всего. Не, какой-то значок, Вадя. Точно? Серп, Да. молот. Ну, здесь пристегивают. Ну, красивый, слышь, смотри. Ладно. Прикольно. Зачетка. Такого я ни разу не видел. Угу. Давай. Как она называется, шуфа? Военная. Ну, Что? показывай, дед, твои находки вторые. Россыпь серебра, О. короче. Набираем кошелек. Забираем. До этого 8 монет попалось серебряных. А они тут вот, смотрите, как лежат. Стопками. Уже не радуемся. Уже не в первый раз. 2 только, да? Нет, 3. А, вот. Они слипшиеся были. Видишь, как слиплись. Угу. Еще на них ржавелости. Ржавелые. Ржавенькие. А вот еще отпечаток. Где отпечаток? Сейчас проверим, смотри. Прикольно. Хороший кошелечек был. Настроение. Опа, смотри. Тарелка. Они что, в тарелке лежат? Не знаю, в тарелке, может, лежали. Что тут еще есть? Дай прибор. Да. Опа. Еще сигнал. Да, лопатку принеси, свою лопату. Может, пиво? А тут все пищит, и здесь пищит, и с этой стороны. Это клад, что ли? Это какой-то клад, да, может что-то... Ну это поле, видишь, поле разбарновали, может горшочек слежал. Подожди, сейчас я определю. Да. Может, свет? Давай сверху. Аккуратненько сверху, давай. Ну сильней. Нехрен было шоколадки есть. Стекло сейчас уберу, подожди. Давай. Так. Проверь пока это. Сейчас я это проверю. Мне неудобно снимать и проверять. Нет, нету. Всем неудобно. Ну пищит, блин, как, не знаю, как будто там горшок залит. Не. А сигнала Сейчас. не было видно, да? Майских жуков уберу. Сигнала не, а сверху нет, не видно вообще ничего. Да, давай тогда. Так. Ты копанешь, я буду снимать. На, снимай, я копану. Встань. Ну стой там, да. Стой, не, вот там стой. Там. Да, это видно. Что тебе там видно? Как ты капываешь. Видно, да? Да. А монет не видно.
Одни майские жуки. Ну-ка. Вот они, вот они! Ребята! Ребята, это, по-моему, полтинник. Да! Или рубль. Не, полтинник. Это горшок был, смотри. Это все было в горшке. В чугунке. Да, горшочек был. Ну, убитый, А конечно. я ору. Ору. Ребята, это дядя Коля. Нет, это не дядя Коля. А кто это? Смотри, кто это такой? Не, Николай. Не, дядя Коля. Николай Николаевич. Так, дай-ка, ты там 10 копеек еще, смотри. Здесь еще сигналы идут. Уходи. Ложим. Вот это да. Ща, резкость настала. Да блин. Блин, на лопату испугался. О. Сахан, конечно, Еще, убитый. я просто еще одну перевернул. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Нет, плюс- 8, это медно. И плюс те 8 монет серебряных. Всё. 7. Еще что-то есть. Ну, Упала. Смотри. Вот она. во. Ни одного двадцарика нет. Вот, видишь? На краю. Да, на краю горшка были. Один. Двадцарик или что это? Ну, 20. Поэтому и сигнал такой, Вадим. Поэтому железо не дает. А он не отлепливается. Их там двое. Там еще десюлик. Там 2 монеты. Да. Конечно, резкость плохая, и извините. Просто снимаю на другой телефон. Он немного похуже. Вижу. А свой забыл. А, это так она и лежала здесь, Вадим. А, Да, телефон. А, не. Это не телефон, это горшок. Это горшок. Так, Вот видно она, там? вот она. Смотри. Да. Ты видишь, как они в горшке? Глянь, с топками. Копейка даже. Может, упала. может тут банкир жил? Смотри, она сдвоенная, видишь? 2 монеты внутри. Листовая. Обалдеть. А умеете как на... Еще сигнал, Вадим. Ага. Да, такого шуршала. Это копейка. Сейчас. Не, это пинпоинтер надо. Сейчас пин. Неизвестно какого года, ну и ладно. Пока. Звук. Какой-то там. Там военная база, там вот шпиль, если видно. ПВО там, ПВО, база. А тут люди ходили на этом доме, тут есть вот ямки Все старые. перекопано. Ну как, не все, но перекопано. Это может быть железка. Да, это может быть железо. Во, да. Железкой вместе было. 10 копеек. А там внизу могут быть, может быть, и Так. рыжики. Могут быть. Так, не Блин. накаркай на рыжиков. Сейчас накаркаешь. Проверяем дальше. Не, что ты... Ну я не нарадуюсь полтиннику. А есть там еще рубли. Сигналов очень много, Вадим. Видео будет очень короткое, очень длинным. Уже 6 минут. Ну, Вот очень тут. много сигналов, Вадим. Вот тут сигнал еще был. Нет? А в этом комочке нет? Еще раз. Ходи, убирай. Ой, Еще вот один. вот они. Придется здесь. Не надо по ним, ты чё? Вот они. Во. О, вот она. Еще Одна. одна. Ну да, трактор распахал. Это мы глянь откуда начали.
Трактор их Тут вот тут сначала была, Вот он. потом тут, потом еще там и вот там дальше. Это пятнарик, Пятнарик. да. А там они еще от кого там? 1860, короче, попадались. 1860. Если такие еще будут полтинники, это будет зашибись. Сейчас попробуем углубиться. Просто здесь надо придется раскидывать землю эту. Во-во, не, это не горшок. Вот. Вот. Есть. Вот она. Не, у меня. Вот она. Какой-то осколочек. Осколок. Не, это осколок. Во-во-во. Да. Ладно, это нам не интересно. Так, давай еще проверим под камнем. Так вот же, вот тут вот 3 камня лежат. Ну да, камень ладно, может Хотя они тут везде камни. А я там шурфлюсь. быть ни о чем. Да. Но я ходил еще вот туда, там медная монета-то и попалась. Ну Вот здесь еще сигнал один. какой-то очень мощный, железный. Может быть горшочек какой-нибудь. Да, ну если это будет горшок, ну Да. сейчас найдем. А в нем. Так. А в нем А в нем. радость наша. Не, это вот он горшок. А, да, как это чугунок. Это был чугунок. Может чугунки что-то есть? Нет, в чугунке ничего. Радости, полные штаны. Радости, одни кирпичи, бля. Ладно, наверное, включимся, когда еще одна монета попадется. Откопаем все, потом снимем.